наша банда. Можно я провожу Мама вас? только не едет. Я не еду. Но тоже банда. Ваши запасы. Дорогу. Да блин, сегодня выпускные, оказывается, не продают пиво, прикинь. Я думаю, что и завтра не будут продавать, потому что завтра день молодежи. Ну ладно. Положить. Ну и ладно. Папы, Поездка под на грани срыва, а ты говоришь, ну и ладно. папа в сумке 2 халбаты. Еще один член нашей банды подходит. Здорово. Здорово. Как настроение? Боевое. Последний член нашей банды подтягивается. Здорово. Все, садись, погнали. Ну все, можно выдвигаться. Ой, дверь надо закрыть только. Все, поперли. 8 Millionen. Schieß doch, Bulle, schieß doch. Shit. Wir tanzen um den Feuerberg aus lodernden CDs. Die Netzwerke sind scharf gestellt in unseren WGs. Dort fahren wir dieses Thema hoch und rippen uns in Rage. 99 Cent für den Track verpuffen in der Blase. Die Dixie-Klos vom Hurricane schenken wir Lars Ulrich. Dort kann er gerne kacken gehen. Hacker sind geduldig, keine Macht für niemand. Wir werden uns nicht stellen. Ihr seid das Imperium und wir sind die Rebellen. Wir sind illegale, illegale, illegale Fans. Illegale, illegale, illegale Fans. Illegale, illegale, illegale Fans. Illegale, radikale, digitale Fans. Dieses Lied ist leider nicht verfügbar in Ihrem Land. Unsere Antwort kennt ihr sicher, sie heißt Widerstand. 6 Milliarden Terabyte, die Leitung brennt wie nie. Das hier ist kein Klingelstreich, das ist Anarchie. Saturn und Mediamarkt, euer Kaufhaus müffelt. Wir schließen eure Tore zu und schlucken dann den Schlüssel. Ihr wollt Krieg, den könnt ihr haben, wir laden die Waffen. Wir sind keine Einzeltäter, Mann, wir sind die Massen. Wir sind illegale, illegale, illegale Fans. Illegale, illegale, illegale Fans. Illegale, illegale, illegale Fans. Illegale, radikale, digitale Fans. Wir sind illegale Fans. Wir sind illegale Fans. Illegale Fans. Digitale Fans. Illegale Fans. Illegale Fans. Wir sind neu und haben Verstand, ihr könnt uns überhaupt nichts. Wir zerbröseln eure Strategien. Последний участник нашей банды, Алексей. Леха. Что Привет. думаешь по поводу матча? Все будет отлично, мы выйдем в полуфинал.
Ты это слышал? Возможно, в этом году. Я глаза крупно снимаю. Возможно, возможно, в этом году. Мой дом там, где луга и реки текут. Мой дом там, где мир и песни поют. Тут нет того, что есть там, и в этом вся суть. Мой брат, ты заводи, а я подтянусь. Мой дом там, где луга и реки текут. Мой дом там, где мир и песни поют. Тут нет того, что есть там, и в этом вся суть. Мой брат, ты заводи, а я подтянусь. Ну что ты, братское ты сердце, по району я что-то заскучал, детское, а? Не бизнес, просто два ряда в хвосте самом. А сама стюардесса Жанночка и Оксана. У штурвала Макс со стаканом, давай родной в облака нам. А тут Геленов как тараканов, пришел с великанами издалека. Последний из магикан решил по миру навтыкать вигвамов. Смотри, как в небе над полем птица легла. В сердце побежала. Юр, у тебя памяти хватит? Сколько команд? Футболист, который там типа не в реале играет. Юра. Оле. Слабенько, Диман. Слабенько, ну давай, помогай. Оле. Россия! Вперед! Что-то все молчат, я не понял. Джики уделал Пепе вот так. Еще давай. Надо, давай. Криштиану Роналду опробовал новый стайлинг от American Crew, и он не высох до начала матча. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Ирина. Я сегодня разговаривала с представителем немецкой организации «Кафе». Мы поговорили немножко по-немецки, и они сказали, что Казань является
центром практически интеллектуально развитых людей. И то, что футбол – это очень хорошо. То, что сплачивает наши страны вместе. И они рады за это. И очень интересные люди у нас встречаются. Скажите, в Ирина, Казани. вы сами неравнодушны к футболу? Конечно, нет. Вы завтра Конечно, пойдете да. на матч? Да, я завтра пойду на матч. И еще я хочу поехать в Москву на матч, как раз, который состоится в Москве 1-2 июля, да? Там, по-моему. Полуфинал. Но, к сожалению, с билетами очень немножко тяжело. Есть такое Но дело. мы постараемся туда приехать. Мы уже забронировали места. Да. И я считаю, что наши нужно немножко побегать по чуть-чуть. Это Но будет прогноз всё на хорошо. завтрашний матч, да? Да. Я думаю, что хватит сил, хватит воспитания наших тренеров. И хватит сил игроков на то, чтобы наша команда Про талант все-таки не будем говорить, вышла, да? Почему В этом нет? интервью. Талант есть, обязательно талант будет. И наша страна, она все равно обладает талантами. И эти таланты выявятся как раз в этом матче. В этом уверены? Вы знали, Обязательно. что вы давали сейчас интервью известному видеоблогеру Юрию Дудю. Да, Юрий я знаю, будет я дуть, с вашим дуть. знакома. Ничего страшного, да, если ничего на YouTube мы страшного. выложим. Конечно, Ирина, пожалуйста. спасибо большое за Я интервью. очень рада, и я вам симпатизирую, потому что вы всегда говорите чистую, откровенную правду, и Как и все мы за блогеры. вас рады, да. Спасибо. Я вам симпатизирую, я очень рада Спасибо. за сегодняшний вечер. Наше интервью заканчивается, мы идем дальше. Джордж Буш младший, точно, вот. Когда он говорил, Не стоит стрелять, бомбить Багдад. Джордж, ты ковбой! Так говорят. Бородатое видео, Да. про Жирика. Помню. Как там твоя выдача? ну, движется тихонечко. Медленно. Ребята делают серьезные заказы. С 7 кетчупами. México! Are you from Mexico? What do you Yes. think about tomorrow game? Tomorrow we will win. We Are you sure? we will win. Окей. Okay. Завтракаем. Ништяк. Шарф 1,5? Беру. Интервью взять. Снова русский, типа мексиканский. Переводчица. Снимаю. Огонь. Кул-Шариф. Вертолеты летают, цирк стоит. Димон идет. Что еще показать? Кул-Шариф. Цирк, Димон. Кул-Шариф, цирк, Димон. Так, что-то мне не нравится эта цепочка. Получили билеты. Что, у нас есть билеты? Все в порядке. Все, давай посмотреть. Смотри. Именные, да.
Лех, ну, пару буквально мыслей по поводу сегодняшнего матча. Он начнется в 7 часов. Чуть Закончится менее очевидно. В 9. Я думаю, что будет очень напряженный матч. И по-любому наши победят. Смолов сделает дубль. В наши ворота. Хотя бы смешно. Ой, ну в смысле в их. Ну то все Понятно, правильно, спасибо. Панорама. Пару слов скажешь про матч грядущий? Конечно, должны Давай. победить. Жирок отдаст голевую передачу. Да, Лех? Да, на Смолова. Договорились. Прям Европа. Короче, вы молодцы оба. Давай, идем. Уже на матч выдвинулся, да? Атмосфера хорошая. Да? Отлично, да. Посмотрим, как Нас- после матча будет. Как мозги полетят, да? У нас последний заход перед матчем домой. Да. Россия вперед! Россия чемпион. Что такое? Где энергетика? Десятиминутная готовность.